Всем привет! Один человек в комментариях решил высказать свое мнение о переключателях. Это, кстати, было под роликом, в котором я рассказал про свою новую клавиатуру. Он называет бредом то, что синие переключатели больше подходят для печати. Это меня смотивировало создать ролик, в котором я собираюсь рассказать вам про самые распространенные типы переключателей. Поехали! Самыми распространенными переключателями являются Cherry MX Black, Brown, Red и Blue. И начнем, пожалуй, с самых первых, черных переключателей. И да, стоит уточнить, что силу нажатия для простоты будем указывать в грамм-силе. Кто не знает, это величина, равная силе, которая действует на тело массой 1 грамм. Итак, черные свечи относятся к линейному типу переключателя с силой для срабатывания 60 грамм сил. Что значит линейные? Это значит, что у них нет клика и вы никак тактильно не почувствуете, когда произошло нажатие. Эти переключатели очень подходят для игр. Во время игры тактильные ощущения не играют практически никакой роли, поскольку игрок нажимает клавишу до конца. Точка срабатывания клавиши и точка, в которой клавиша возвращается в исходное положение, находятся на одном уровне, что позволяет с легкостью нажимать одну клавишу несколько раз подряд. И поскольку для нажатия необходимо больше усилий, чем на других переключателях, вы никогда по случайности не нажмете не ту клавишу. Далее идут Cherry MX Brown, коричневые переключатели. Эти свечи относятся к тактильному типу переключателей силы для срабатывания 45 грамм сил. Тактильные — это значит, что клавиша откликается на нажатие и вы поймете, когда клавиша нажалась, а когда нет. Данные переключатели нельзя полностью отнести к игровым или печатным. Они прекрасно подходят для набора текста и для игр. Клавиша великолепно откликается на нажатие. Ощущение, что клавиша нажата, возникает уже на половине хода клавиши. Также, поскольку точка срабатывания клавиши и возвращение в исходное положение находятся на одном уровне, при печати ваши пальцы буквально плывут по клавишам. Далее идут синие переключатели. Это тактильные свечи с кликом, а сила их нажатия составляет 50 грамм сил. Эти переключатели считаются лучшими для печати, потому что момент, когда клавиша переходит в нажатое состояние, хорошо ощущается, а усилие, которое нужно приложить для нажатия клавиши, почти такое же, как и на обычных клавиатурах. Да, многие, впрочем, как наш комментатор, считают, что такие свечи отлично подходят для игр, но некоторым, как и мне, не нравится то, что точка срабатывания находится ниже точки возвращения в исходное положение, что может помешать, если нужно нажать одну и ту же клавишу 2 раза подряд. А так как я играю в Fortnite, для меня это очень важно, так как приходится нажимать много раз на одни и те же клавиши во время строительства. Так что можно сказать, что клавиатура на синих свечах в играх очень схожа с обычными клавиатурами. Ну а напоследок расскажу о красных переключателях. Cherry MX Red — это облегченная версия черных свечей. Это также линейные переключатели, но силы для нажатия 45 грамм сил. Это универсальные свечи с игровым уклоном. Подойдут для тех, кто в основном играет и немного работает с текстом. Возможно, лучший вариант для непрофессионального игрока, например, как для меня. Также к их преимуществу можно отнести то, что они тихие. Ну а на этом можно и закончить, хотя напоследок расскажу, что если вы перешли на этот ролик, чтобы определиться с выбором свечей, но так и не смогли определиться, то мой вам совет: берите коричневые свечи, они для всего идеально подойдут. В общем, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал и паблик ВК. Всем спасибо за просмотр и всем пока.